Мы продолжаем с вами. Следующая композиция, несколько стихотворений, песни посвящены нашему замечательному Булату Шалычу Акуджаве, которому в этом году исполнилось 95 лет, исполнится 9 мая, 95 лет со дня рождения. Конечно, я не могла пройти это событие. Однажды, сидя в баре на Арбате, смотря на Булата Шалыча, я сочинила это стихотворение. Вы знаете, да, что на Арбате есть ему памятник. События послевоенных лет на лету оправдывают память и честность. И что-то не жаль не догнать, и мы успеваем в последний вагон, в радость солнцу и жизни чужой. Я смотрела в окошко поэта, и пожилой казалась прохожая улица песен. Мечтами, уткнувшийся в стену святой храм, глотал слезами свечей нашу хрупкую родину. Белой струйкой исхода, свивая венец новолетия, шагающим призраком вровень на плаце. Смежит запах денег, прохожих туристов, цены оцененного, жимолость стен, река, уносящая толщу стихов и музык, степная веселая венка. Неси нас, приблудных и жаждущих чистой исходной воды. После дождичка небеса просторнее, зеленее медь в городском
саду флейты давал торны, капель мистеру хочется взлететь в городском саду. Становятся птицами, кружат над спокойно спящими лицами, над фрицами, шпицами и подлецами. Уют не в почете у них. Боятся разбиться? Да, боятся. Боятся присниться тому, кого любят и тайно, и явно, и так просто. Классно разбиться поэтам. Классно присниться поэтам, славно. Вовсе не помнить, куда улетел вчера и кого ты оставил сегодня. Итак, бесконечно, безгогенно оставлен поэт. Всем и всеми поэт. Всяк и празднен поэт. И убит, развенчан и упразднен, без труда. Без суда. Птица скрутит венец в себе и головешками выжжет по темени имя, тягчайшее имя, великое имя, любовь. И носит его горизонты горы, распуская свободно.